Ты знаешь, что хронический кашель очень опасен для твоего здоровья? Как? Я, Мария Коробкова, здесь все про здоровое и стройное тело, бережно к себе. При сильном кашле внутрибрюшное давление резко и сильно давит на мышцы тазового дна. Если мышцы тазового дна слабые, то их состояние будет с каждым разом все хуже и хуже. Тем самым у тебя будет недержание мочи, а может быть даже и каловых масс. Это ненормально. Тебе нужно избавляться от кашля и укреплять мышцы тазового дна. Как укрепить мышцы тазового дна, я подскажу тебе на своих тренировках. Запись в директ.